привет! Это мой первый влог на этом YouTube-канале, поэтому не судите, пожалуйста, строго. Я буду пробовать экспериментировать с форматами, находить что-то свое, чтобы полностью вы могли проникнуться мной, моими днями, моей атмосферой, эстетикой и так далее. Я надеюсь, что у меня очень это получится сделать, что будет все очень круто, что вам понравится. Блин, вот мы только отъехали от дома, а мне уже некомфортно. Все, у меня слезы наворачиваются, мне грустно становится. Это прям... не люблю расставание. В 7 утра мы уже стоим в пробке. Просто в огромной какой-то пробке. У меня не работает навигатор. Я вообще не понимаю, что там авария или что вообще там приключилось. Я не могу понять, не могу посмотреть. Класс. Это я такая подумала, ой, пролечу все пробки. Будет все прекрасно. Ага, только я подъехала к горам, все, ох, нифига себе. Тут автобус просто по обочине, очень ужасной обочине погнала. Там люди-то по-любому сидят. Просто я ненавижу автобусников. Приехала я сюда совершенно одна, вернее, с моей булочкой, с моей собачкой. Так вышло, что муж очень много работает и сказал мне, что ты будешь сидеть дома, вали, все, езжай, отдыхай, купайся, наслаждайся, загорай. Собственно, за этим я здесь. И как только я приехала, я себя словила на мысли, что мне просто безумно тяжело, что довела сама себя до слез, что я только приехала. Казалось бы, я могу делать, что сейчас хочу, могу пойти в бассейн поплавать, могу на море пойти, позагорать, почитать, поспать в конце концов, а я не могу принять решение. Мне настолько сложно, я так отвыкла быть одной. Это очень странное ощущение. Я прям я скучаю, я хочу домой. Я привыкла находиться постоянно с мужем, что мы вместе принимаем какие-то решения, решаем, куда нам пойти, что нам сделать и так далее. А здесь я осталась одна. И я не понимаю, что мне делать. Я пытаюсь услышать себя, понять. И просто я начала со слез, конечно же. Мне стало не очень комфортно. Потому что я растерялась. Я разучилась быть просто одной. Поэтому на этот отпуск я возлагаю такую надежду и такую задачу, что я наконец-таки научусь по-настоящему оставаться наедине с собой, слышать себя, слышать свои мысли, слышать свои желания и делать то, что действительно я хочу, действительно то, что мне нравится. Поэтому будем смотреть, как я буду с этим справляться. И, кстати, сразу скажу, я не планирую никаких активностей на этот отдых. Я просто приехала позагорать, полежать на пляже, на лежаке, поплавать в бассейне и все. То есть максимально простые задачи на этот отпуск. Чтение, спорт утренний, прогулки вечерние, купание в море, купание в бассейне, и на этом все. Ну и, конечно, справляться со своим одиночеством. Надеюсь, что вам понравится этот влог, и вы досмотрите до конца.
Мы уже третий день на море одни. Хочу сказать, что этот день дался намного легче, чем предыдущий. Уже более спокойно быть одной, принимать какие-то решения. Сегодня я даже решала вопрос с отоплением бассейна. Это было очень жестко, я замерзла в бассейне, то есть море было намного теплее, чем в басике. Я решала этот вопрос самостоятельно. Я стала больше прислушиваться к себе. То есть я слышу свои мысли, я слышу свои желания. И от этого легче, потому что дома я в каком-то таком потоке, в такой суматохе находилась, что нужно и там решить, и там помочь, и говорить о том, что у меня лапки, Илюша, реши за меня. А сейчас все, такое не подходит. Сейчас рубаем инь, ян, алгоритмы и делаем все самостоятельно. Что ж, мне кажется, день удался. Я вошла в новый режим, начала заниматься спортом заново, прочитала половину книги и закончила ее. Сама каталась на море, нашла классный, можно сказать, дикий почти пляж, новый, где очень мало людей, и провожу время больше с этой малышкой. Девчонки, предлагаю немножко прерваться и хочу с вами поделиться баночками, которые я взяла с собой в этот отпуск. Они должны быть у каждой из вас. И первое средство, которым я очень хочу с вами поделиться, это восстанавливающий крем для волос. То есть вы выходите из душа и наносите крем, вот этот крем на волосы. Я думаю, что многие из вас его видели, он продается в Золотом Яблоке. Просто потрясающее средство, я очень-очень вам советую, я его попробовала еще прошлым летом, влюбилась в него и, как видите, пользуюсь до сих пор уже больше года. Второе средство уже для лица непосредственно. Мне многие его рекомендовали, и я решила попробовать его тоже купить, и я в полном восторге. Это SPF. Девочки, я думаю, все мы знаем, что без SPF вообще ничего не делаем, не выходим на улицу и так далее. Вот этот SPF я себе заказала на Озоне. Как видите, уже потрепанная здесь упаковочка. Мне она очень нравится. Здесь защита 50. Защищает просто прекрасно. Я постоянно им пользуюсь. Я без него теперь не выхожу на улицу. И третье средство, которое я вам посоветую, для меня оно, честно, стало открытием. Это баттер для тела. Но не просто баттер, а парфюмированный. Его я заказала на ВБ. Мне вообще он очень пригодился, этот баттер. Он очень вкусно пахнет. Ты выходишь из душа такая пахучая такая, не приходится духами пользоваться, потому что на вас он будет держаться весь день, этот запах. Он протестирован мною на даче у мамы, в условиях, когда я постоянно купалась, бегала по жаре, то есть запах прекрасный остается весь день. Поэтому это 3 средства, которые я очень вам рекомендую тоже взять. Ссылочки будут либо в описании, либо в комментариях под этим видео. Пользуйтесь, не благодарите. А мы погнали дальше. Так как я здесь нахожусь совершенно одна, я, естественно, не хочу готовить. Я хоть и так это не люблю делать, но сейчас в особенности, поэтому я катаюсь в Табрис. И покупаю окрошку. Я просто решила весь отпуск сидеть на окрошке. Я вообще не хочу сейчас никакого ни мяса, ничего. Вот просто легенькая окрошечка. Это просто... Это что-то потрясающее. Просто самое дебильное, что могло произойти сейчас, это я заехала на платную парковку, но шлагбаум был открыт. Я подумала, ну хорошо, окей, парковка не работает. А когда я выезжаю с Табриса, я смотрю, что шлагбаум на выходе закрыт. И то есть мне приходится возвращаться обратно, тыкать на кнопочку, чтобы мне якобы дали этот билетик, чтобы я просто могла отсюда выехать. Бред, зачем вы вообще шлагбаум закрыли? Окей, я попробовала взять этот талончик, а кнопка не работает. Но шлагбаум на выходе закрыт, я не могу отсюда выехать. Это просто как? Я просто дебил. Мне пришлось идти к охраннику магазина, спрашивать вообще, в чем прикол, как мне выехать отсюда. Он такой говорит, ну вы просто подъезжайте, она откроется.
Почему я просто не попробовала подъехать, чтобы она сама открылась? Просто, ну... Я выехала, ребята! Боже, сама себе придумала проблему, сама решила. Как же тяжело быть без мужика. Как ощущается жизнь без мужика? Инсайт. Ни черта ты не можешь сделать. Не можешь открыть бутылку. Я не могу ее открыть 5 минут. Как хорошо, когда мужчина рядом. Ты такой, открой, пожалуйста. И он берет и открывает тебе, а не как ты просто сидишь, я уже не знаю, я уже ножиком хочу поддеть. Как это еще сделать, я не понимаю просто. Ох, девочки, любите и берегите мужиков. Я дома забыла взять какую-то сумку, чтобы ходить на пляж, поэтому решила на ВБ заказать себе какую-нибудь такую вязаную сумочку, как раз для эстетичных фотографий. У нас тут на фоне Туркиш, музычка, обожаю. Вот, и я забрала. Хочу прямо сейчас распаковать ее, посмотреть вообще. В принципе, неплохая сумка. Попозже я сниму ее более детально. Посмотрим, как она будет выглядеть. Вот, поэксплуатирую ее. Если что, оставлю ссылочку в комментариях. И пока я шла, я заехала вообще в какое-то маленькое село. И смотрю, там недалеко горы. Я такая думаю, а почему бы не проехаться? Не посмотреть вообще, что там есть. Короче говоря, я поняла, что нужно брать нормальный свой штатив, а не мой ручной, чтобы красиво все снять. И у меня закралась мысль все-таки, а может сделать немножко более активным этот отдых и найти какие-нибудь здесь красивые места, может водопады, дольмены, вот всякое такое, походить по лесочку, почему бы нет? В общем, приеду, займусь этим вопросом, и, возможно, в ближайшие дни мы с Юки отправимся в мини-путешествие, в мини-трип, так скажем, и полазим где-то как горные козочки. Я решила, что мне стоит немножко проветриться, прогуляться. И я приехала в Шато де Толю, красивейший особняк, который является также и винодельней. Вот позади меня там виноградники. И сейчас я все вам покажу. Я поняла здесь самую главную свою ошибку. Я забыла взять нормальный штатив. И не вот этот вот мой ручной, которым я пользуюсь, когда мне не нужно на большую высоту что-то ставить. А тут нужен нормальный штатив, потому что я просто прошу меня нормально поснимать. Никто меня не может нормально сделать. Это такая большая проблема. Либо фокус не там, либо цвет не тот. В общем, очень некомфортно. И у меня есть ощущение, что я буду возвращаться сюда еще один раз, чтобы снять красивые видосы. Потому что пока что они не получаются. Ну что ж, будет мне уроком, что в красивые места с нормальным штативом. Знаете, я наконец-таки начала понимать фразу «отдыхать полной душой». Вот сейчас у меня это и происходит. Я просто реально отключилась и
на хорошем таком расслабоне. Очень хорошо сейчас себя чувствую. Хотя поначалу я ныла, мне было очень тяжело смириться с тем, что я одна на отдыхе, как это, как, что. Сейчас очень даже хорошо. То есть я себя больше слушаю, больше к себе прислушиваюсь, к своим желаниям, не тороплю себя. И наконец-таки как раз-таки вышла из навязанной социальной жизнью гонки. Очень хорошо, просто очень-очень хорошо. Надо сразу уходить, чтоб никто не привыкал. Ярко-желтые очки, 2 сердечка на вилке, развеселые значки. Я шагаю налегке, районы, кварталы, жилые массивы. Я ухожу, соглашайся, и женой ты будешь ты. Товарищи! Саня, давай не подведи, мы верим. Я уже неделю пытаюсь заставить свой организм встать в 5 утра, чтобы отправиться на водопады. Все безуспешно. В итоге я решила, что окей, не могу встать в 5 утра, иди днем. 3 часа дня мы с Юки собираемся отправиться к водопадам. Дорога занимает где-то час только на машине, и к самим водопадам идти тоже плюс-минус час. Но мы в отпуске, значит, время приключений. Итак, мы встретились с первым препятствием на нашем пути, там небольшая речушка, и мы пошли с Юки проверить, насколько мы вообще там проедем, но вроде бы должны проехать. Надеюсь, что все будет хорошо. Так смешно, я смотрю, дорога просто отвратная, в итоге я увидела девушку, которая сидела, я спросила, смогу ли я по этой дороге доехать до водопада. Она говорит, лучше не езжайте, езжайте по-другому, пытайтесь найти другой путь. В итоге мы едем сейчас по другой дороге, еще плюс 20 минут, и меня тут тоже женщина останавливает, едет на машине, говорит, а вы знаете, как проехать? Я такая, езжайте за мной. В общем, мы теперь делегацией из 3 машин едем по водопаду. Что ж, это приключение грозит истребить мои нервные клетки. Это же что здесь за дорога? Но в любом случае я очень много проехала на машине. С опаской, с нервами. Мне бы, конечно, машину повыше бы. И было бы мне, конечно, поспокойнее. Потому что некоторая дорога была просто трэш. Но ничего, я справилась. Очень хорошо, что мы не поехали дальше, потому что дальше мы бы точно не проехали. Здесь еще грязь началась, дожди же были, видимо, еще не все подсохло, особенно в лесу. Но мы уже немножко устали идти, что ж, приключение действительно удается. Как оказалось, все-таки лучше всего сюда кататься. Первое, либо не в сезон. Второе, это лучше кататься прям рано-рано утром, когда людей еще здесь просто нет. Потому что я элементарно не могла пофоткаться, снять себя и Юки. Так что имейте в виду. Все, мы наконец-таки вернулись в машину. Просто посмотрите на Юки. Все, ребенок в дзене отдыхает. О, это вообще было очень классно, было
хорошо, мы хорошо походили, теперь будем спать как убитые. Единственное, что мне сейчас хочется, это в море купаться. Все, лечу на море. Сегодня у меня максимально интеллигентный и культурный вечер. Я иду в театр, но не на обычный спектакль или постановку, а на кое-что очень безумно интересное, и вы в этом сами убедитесь. Это шоу мне попалось вообще буквально случайно, Юки. Буквально случайно в новостях ВКонтакте. Я такая, надо брать, надо идти. И вот такой вот образ. Тут юбка в пол. Я собрала на этот вечер, так что идем просветляться. Цель за целью самоцель. Вчера мне не предоставилась возможности записать свое мнение о шоу. Оно было потрясающим. Оно было просто невероятным. Я вчера вернулась очень-очень поздно домой. Мне кажется, по моему лицу это и так прекрасно видно. Но это было классно. Я не видела столько счастливых женщин на 1 квадратный метр. Просто все выходят вот с такими улыбками. Даже я шла, у меня щеки вот так тряслись, потому что я столько много улыбалась и даже успела сплакнуть, потому что там было не только горячо, понятное дело, там было очень много смысла. Тот, кто вел все это выступление, у него очень красивый голос у этого мужчины. Он такие вещи говорил, что я просто сидела и задумалась, что мы действительно порой теряем свое время и тратим его не на то, что следовало бы. В общем, очень интересно, я всем советую обязательно сходить на этих ребят. Если вы увидите в афишах шоу «Под дождем», смело отправляйтесь. Это было круто, это реально было очень классно, очень весело. Что ж, вот и подошел к концу мой месячный отпуск в одиночестве. Погода сегодня прям плачет, не хочет меня отпускать в море, куда ты пошла. Но это было очень хорошо. Поначалу, да, было сложно мне свыкнуться с тем, что я совершенно одна, но после я расслабилась и просто решила плыть по течению. Я просто отдыхала, и я поняла, что моему организму требуется 3 недели для того, чтобы восстановиться. Я 3 недели ничего не делала, можно так сказать, просто отдыхала всей душой, и после 3 недель я начала просыпаться в 6 утра. В 6 утра, я вообще-то сова по натуре, для меня в 6 утра проснуться это очень-очень-очень проблематично, но тут так сказался на меня отдых, что я действительно насытилась и поняла, что нет ничего такого сложного, нет ничего такого ужасного в том, что ты едешь отдыхать одна. Зато ты можешь
научиться слушать себя, прислушиваться к себе, к своим желаниям, что в принципе я и делала. Я здесь жила по наитию. Захотела, пошла поплавала, захотела, почитала. Я за этот месяц прочитала 3,5 книги. Для меня бывало сложно осилить одну книгу в месяц, а тут почти 4 книги. Так что это было прекрасное путешествие, прекрасный был отпуск, и мы максимально наполнили. Но мы уже мчим домой, мы очень уже соскучились по мальчишкам. Обалдеть, какой гром! Я надеюсь, что это слышно. Надеюсь, что вам понравился мой влог, и вы останетесь здесь со мной. А если вы хотите более подробно изучить то, как я здесь отдыхала, то welcome в мой телеграм-канал. А все ссылочки на сумку, на все, что нужно, я оставлю в комментариях или в описании под этим видео. Всем пока-пока. Но не тебе. Юки, кататься поехали. Поехали кататься. Домой поедем, к папе, с Локи поедем.